Всем привет, я Андрей, и я хочу попросить прощения у мамы и папы. Простите меня. Простите меня за все, что я сделал, причинил боль, страдания и, может быть, даже не оправдал надежды. Искренне от себя хочу сказать, что я стараюсь быть лучшей версией себя. Я понимаю, что не будет роста, если не пройдешь какой-то этап, не сделаешь какие-то ошибки. И вообще, если не будешь работать над собой. И, к сожалению, так происходит, что иногда ты забываешься. Забываешься, кто ты, где ты и что ты вообще несешь в этот мир. Скажете, какие цели, в принципе, могут быть, да, цели поступить куда-то, там, найти работу и дальше продолжать жить. Но сейчас такое поколение, могу сказать, и от себя, и у меня давно уже много различных мыслей в голове, и психика, она просто не выдерживает. Да, как сказала мой психолог, у тебя просто был нервный срыв. И вот так вот это все вылилось в том, что то, что получилось. И теперь вы сидите на моем канале. Дорогие мама и папа, я хочу начать свое письмо с того, что прошу у вас прощения. Я знаю, что я не всегда веду себя хорошо и не всегда делаю то, что от меня ожидают. Я сожалею о том, что могу причинять вам беспокойство и неудобства. Я понимаю, что я еще молод и мне есть еще много чему учиться в жизни, но я хочу, чтобы вы знали, что я стараюсь. Я занимаюсь творчеством и люблю свободу. Но я также понимаю, что мне нужно соблюдать определенные правила и ответственности. Я хочу, чтобы вы знали, что я ценю и люблю вас обоих очень сильно. Я знаю, что вы всегда заботитесь обо мне и желаете только лучшего. Я обещаю, что я буду стараться улучшать свое поведение и быть лучшим сыном. Я надеюсь, что вы сможете меня простить за мои ошибки и дать мне возможность стать лучшим человеком. Я люблю вас обоих и всегда буду благодарен за вашу любовь и поддержку. С уважением, сын Андрей. Давайте расскажу, в принципе, что получилось узнать о себе больше, покопавшись в себе. Это период так называемый поиски себя. Когда ты просто понимаешь, что, оказывается, через год, да, ты уже станешь совершеннолетним, ты можешь пойти работать, тебе надо будет продолжать учиться. Ну, конечно, не совсем моя история, потому что я еще буду оканчивать лицей, среднее образование получать. Закончу я только в 19 лет его. У меня день рождения 4 июня. Я вот такой вот. И получается, у меня день рождения будет прямо в период экзамена. Но не об этом. И на самом деле вот эта давка со стороны родителей бывает, школы, потому что надо вот почему-то вот как-то это решили, что именно в этот момент, как будто ты осознал себя и ты прекрасно понимаешь, чем ты будешь заниматься оставшуюся жизнь. Ну, скажите, что у вас тоже не сразу пришло в голову, чем вы будете заниматься, и, возможно, вы сейчас работаете не по профессии, и занимаетесь делом, которое вам нравится. Да, и казалось бы, вот у меня есть возможности, я уже достаточно известен, можно продолжать заниматься этим делом, но я же прекрасно понимаю, что не все вечно, и, конечно, делиться с вами этапами моей жизни, это очень классно, это интересно, это тоже работа, но мне хочется что-то другое.
И я продолжаю себя в этом искать. Ведь интересно же вам будет смотреть за моим ростом, как я в чем-то другом развиваюсь. Не правда ли? И для того, чтобы начать развиваться, надо делать какие-то шаги. И некоторые шаги были неправильные. Некоторые шаги были поспешными. Вот могу вот так сказать. Вы многие писали в комментариях, вот Андрей, ты сделал огромную глупость, что ушел из дома, вот что ты этим доказал. Знаете, я доказал себе, что все возможно, но предавать семью, родителей не стоит. Это был хороший урок на всю мою жизнь. И я рад, что вот на самом деле я смог поделиться со всем миром, чтобы просто лишний раз подростки, как я, задумались о своих действиях. И я иногда забывал, может быть, даже продолжаю забывать о том, что какую ответственность я на самом деле несу. Мои мысли, они остаются не только моими мыслями. Я вот это транслирую все в интернет, и кто-то начнет думать точно так же. Ну, вот такие вот последствия вы видели. Я искренне, на самом деле, сожалею о том, что испытали мои родители. Они, правда, испытали страх, потерю сына. И я, правда, не был прекрасным сыном. Но я стараюсь быть лучшей версией себя. Я не слушаюсь. Никогда это не делал. Сегодня, кстати, Пасха. Всех поздравляю с праздником. Вот, и это повод еще раз провести время вместе с семьей. Поэтому я сегодня никуда не поехал гулять. На самом деле все сегодня и так проводят время с семьей. Воскресенье. Либо я, кстати, видел, приглашали на футбольный матч у нас. Вот здесь вот, совсем недалеко от дома. Можно было прийти. Бесплатно, кстати. Либо ходят в кафе, ресторан. То есть проводят время с семьей в воскресенье. Мне кажется, это очень классная традиция. Что вы думаете по этому поводу? Я знаю, что в Европе даже вообще не работает ничего в эти дни. Мне кажется, это как раз таки повод перезагрузиться. Начало новой недели рабочей. Мне кажется, это прям вообще супер вариант. Всем желаю добра, всего самого наилучшего. Не волнуйтесь, все будет хорошо. До встречи, всем пока.